Как выбрать хорошую праздничную Пасху? Говорят, что магазинная очень вредная. А нет там ничего хорошего! Так ли это? Уже в это воскресенье мы с вами будем праздновать Пасху. А какая же Пасха без традиционной сладкой паски или кулича? Полки магазинов буквально завалены ими. Всех цветов и размеров. На любой вкус. Но внешний вид бывает обманчив. Как выбрать вкусную и, самое главное, невредную паску? Разбирается вырубный QA. Итак, в составе паски не должно быть гидрогенизированного жира или гидрогенизированного пальмового масла. Запомните эти сложные слова. Это самые настоящие трансжиры, которые вредят нашему здоровью и их следует избегать в составе любого продукта. Если они указаны в составе, выберите другого производителя. Кстати, это не касается обычного пальмового масла. С ним все хорошо. Отдавайте предпочтение Паске, в составе которой натуральное сливочное масло, а не его дешевый заменитель маргарин. Паска, приготовленная из яиц, будет вкуснее, чем из яичного порошка. В умеренных количествах пищевые консерванты, стабилизаторы и ароматизаторы допустимы. Это миф, что они все якобы опасны, и мы обязательно сделаем отдельный ролик, в котором подробно в них разберемся. Избегайте в составе такие ингредиенты, как кондитерская глазурь, кондитерские и растительные жиры. Порядочный изготовитель обязательно укажет все ингредиенты в составе своего продукта, а не будет их скрывать под подобными размытыми обозначениями. Как видите, выбрать в магазине достойную паску к праздничному столу задача не из легких, но вы обязательно справитесь. Счастливых и вкусных вам праздников! Подписывайтесь на канал и Facebook страницу Вырубный QA и делитесь с близкими только правдивой и полезной информацией.